Совершив полезную работу 90 кДж, тепловой двигатель передал холодильнику количество теплоты 210 кДж. Каков КПД теплового двигателя? Для начала запишем дано. Работа А равняется 90 кДж. Переведем в Си. Это 9 на 10 в четвертой джоуль. Q холодильника это 210 кДж. Переведем в Си. Это 21 на 10 в четвертой джоуль. Найти КПД. КПД неизвестно. Напишем формулу КПД. КПД равняется Q нагревателя минус Q холодильника, знаменатель Q нагревателя. И все это умножить на 100%. Работа А равняется Q нагревателя минус Q холодильника. Эти формулы нужно знать. Воспользуемся формулой КПД. КПД равняется Q нагревателя минус Q холодильника, знаменатель Q нагревателя. Все это умножить на 100%. Также воспользуемся формулой работы. Работа А равняется Q нагревателя минус Q холодильника. Выразим отсюда Q нагревателя. Тогда у нас получается, что Q нагревателя будет равняться работа А плюс Q холодильника. Преобразуем формулу КПД. Тогда у нас получается КПД равняется вместо числителя разницы Q нагревателя минус Q холодильника мы пишем работу А. В знаменателе вместо Q нагревателя мы пишем работа А плюс Q холодильника. И все это умножить на 100%. Подставим сюда наши значения и найдем результат. Тогда КПД равняется работа А 1 на 10 в четвертой джоуль, работа А 1 на 10 в четвертой джоуль, плюс Q 21 на 10 в четвертой джоуль. Все умножить на 100%. Посчитав, получаем 30%. Запишем ответ. КПД равняется 30%. Задача решена. Спасибо за внимание. Не забывайте подписываться на наш канал и ставить большие пальцы вверх.